Чем же японцев так заинтересовал столь уникальный двигатель? На первый взгляд, своей простотой. В обычном двигателе поршень совершает возвратно-поступательное движение, при этом задействовано много деталей, чтобы придать вращение коленвалу. В роторном двигателе нет никаких возвратно-поступательных движений, в нем вращается только главный подвижный элемент ротор и вал, на который передается круговое движение. В таком двигателе нет коленвала, шатунов, противовесов, головки блока с клапанами. Одним словом, в роторе нет всего того, на что уходила бы дополнительная энергия при работе. Вот как работает обычный двигатель, а вот как роторно-поршневой. Все гениальное просто, но даже в гениальном есть нюансы, но об этом чуть позже.